что завтра почесть, что они сейчас синие. Они, он, видишь, я их почистила, что толку? Я их отвариваю. А сейчас дочь с нее выкачает все деньги. И к тебе ничего не останется. Она, значит, дорогу там продает. Значит, выходит. Раз выпечатает. Дочь, что она мне... Белые. Это белые. Да, маринованные, отварные. Че? А я насобирала такие сама. Я только сейчас ей говорю, 3,5. Вон, видишь, такие же я насобирала. Точно такие. Ну, я вижу, что не покупает. Не говорит и не покупает.